Здравствуйте, дорогие друзья! Я сегодня в школе, это вторая неделя, пятница. Сегодня день здоровья. И вот мой одноклассник Кеня. Кеня, поздоровайся. Привет. Это Волошин Артем. Поздоровайся. Привет. Это Конев Данил. И не думай мне говорить здорово. Это одноклассники все мои. Там некоторые старшаки, вот родители некоторые пришли. Вот каша. И знаете, как я попробовал сделать? Вот такие вот печеньки, как они, вот эти. Если вы знаете, как они называются, напишите в комментарии на русском языке. И я их с хлебом попробовал, и это очень вкусно, говорю вам. Вот так все пока что происходит. Я не голодный. Богдан, привет. Это перегуда, Денис. Вот такие крекеры. Смотрите, здесь можно сделать бутерброд. Не самое интересное. Можно воды? Можно воды? Короче, берите. Давай. Лариса Иннокентьевна, поздоровайтесь, я на своем канале сейчас видео снимаю. Это учительница моя была. Это Поплавска с Никитой, это Кадаш Артем, это Перегуда Денис. А то Шипичка Никита. Один из отличников класса. Вот так пока видео проходит. А совсем скоро мы побежим бегать и по стадиону, видите, вон там наш стадион. А также самый позитивный класс. Самый позитивный нам сегодня сказали. Богдан, надеюсь, ты вырежешь этот момент, когда я сказала, и когда... Конечно, выложу, Данил. Если это вырезать, ну вырежу, нет проблем. Вырежи момент, когда ты сказал, что нам сказали, что мы самый позитивный класс. Мы должны так считать. Ну, по крайней мере, чтобы не вырезать, это, по крайней мере, пока что мы считаем так, и некоторые. Если будем стараться, то, может, еще позитивнее станем. Вот так вот пока что сегодняшний день проходит. Ладно, до свидания, дорогие друзья. Сейчас И пишите хэштег позитив. Да, я согласен. До свидания. Через кое-какое время, через полчасика или меньше, выйдет новое видео на канал. До свидания.